Ёжик, а ёжик, ты зачем пришел? За водой. А зачем тебе вода? Море сделаю. А зачем тебе море? Будет у меня дома свое море. Засыпать буду, а оно шевелится. Проснусь, а оно шумит. А корабли у тебя будут? Ой, про корабли-то я и забыл. Здравствуй, медвежонок. Здравствуй, ежик. Ты что несешь? Море. Слушай, а зачем тебе море? Скоро зима, а я все один да один. А ты как я, спать ложись. Проснешься, весна. Что тебе еще надо? Корабли. Какие корабли? Корабли. Да где же их взять? В лесу-то. Корабли. А я сейчас как лягу, как усну. Проснусь, весна. Грустно мне. Всем грустно. На то и зима. А чем ты лучше других? Я... Возьми нитку и иголку. Как проснешься, вдевай нитку в иголку и выдергивай. И так и день пройдет. Нет, мне корабли нужны. Ах, значит, тебе корабли. А у всех? Вдергивай и выдергивай. Сам ищи свои корабли. У меня море будет. Проснусь, а оно шумит. Повернусь сбоку на бок, а оно шевелится. Здравствуйте. Здравствуй. А это что у вас? Это сапог. А зачем? Зачем? Самовар раздую, чаю выпью. Хочешь со мной чайку попить? Хочу. И я хочу. Только самовара нет. А у меня кораблей нет. Корабли с парусами. Ага. Подержи. Говорят, в Африке зимы нет. Болтает. Вот корабли. Готово. Держи. Ой, настоящий морской. А сапог-то? Эй,
Орел! Еж в небе! Ой-ой, кошмар! Ой-ой! Ох, дожили, что делается, а? Кошмар! Ежи в небе! Ой! И засыпая, ежик думал, что теперь он уже не один. В эту долгую снежную зиму с ним вместе будет большое, теплое, ласковое море. Поздняя осень, грачи улетели, лес обнажился, поля... Нет, это уже где-то было. Унылая пора, очей очарование, приятно... Нет, и это уже кто-то сочинил раньше меня. Пора солить капусту. А еще у андатра прохудилось кресло. Надо починить. Скорей сюда! Ах, я без нее, как без рук. Ох, ох-холюшки. У мумии мамы пропала сумка. Да что ты? А что в ней было? Сухие чулки, стальная проволока.
карамельки, порошки от желудка, ну и все такое прочее. Надо искать. А что мы получим, если найдем ее? Все, что угодно. Я вам устрою настоящий пир. Обед будет только из третьего. Можно будет не умываться и не ложиться вовремя спать. Вот это да! Да! А вы, случайно, не брали ее с собой в море купаться? Кажется, нет. Ты сумку не брал? А вы не залезали с ней на деревья? Вроде бы нет. Такая я растяпа. Что-сло случилось, что-сло они потерясло. Да мою сумку, что же еще? Черствую, с двумя слокормаслами. Ну да, ах, как я несчастна. Не могу сло видеть ее в таком горе сло. Давай отдадим сло. Ага, давай сло. Вон она, мамина сумка. Нашлась. Найдена сумка в мумии мамы. Трогательные сцены в мумии доме. Вечером в долине большой осенний бал. Ход свободный. Ну что ж, можно начинать. Уважаемые гости, позвольте мне высказать несколько слов. И муми-папа произнес небольшую речь, в которой он очень тепло отозвался о современной молодежи, а потом как-то незаметно перешел к воспоминаниям о днях своей бурной молодости. Пиратский корабль. Пираты сошли на берег и бросились на меня. А был я тогда молодой, высокий, стройный. Я выхватил шпагу и вдруг... Как я люблю оладушки. Нравится? Чудесно! За наших малышек. За Товслу и Вивслу. Ура! Я все думала. Все к нам сла. Так добры сла. Давай сла мы им. Была не была сла. Что это? Ох, как во сне. Ух ты. Какая вещь! А я ее променяла на шляпу? Прошляпила.
какую вещь прошляпила. Свет таинственного камня пронзил ночное небо и достиг луны. Там, в звездной тишине, сидел одинокий волшебник. Глазами, полными печали, он посмотрел на землю и... О, Боже! Это он! Туда! Скорей туда! Отнимать у них рубин. Он куплен у Морры в честном торге. О, мои нервы! Они вот-вот сдадут. Дайте мне чем-нибудь подкрепиться. Последний раз я ел оладьи 80 лет назад. Боже, какой несчастный. Нет, я не могу отнять у вас рубин. Что ж, пусть ваш праздник идет своим чередом. А я вам немножко поколдую. Только торопитесь, на рассвете я должен улететь. Ну, кто первый? Хочу, чтобы всем, кому плохо, было хорошо. Чтобы все несправедливое стало справедливым. Чтобы было сплошное лето. И чтобы всем-всем... было жутко весело. Это слишком трудно. С этим я не справлюсь. Ну, тогда пусть этот стол и все, что на нем есть, улетит туда, где никогда не ели оладий. Это я могу. А что желает маленькая Фрекин? Снежки. А вы уверены, что это вам подойдет? Ну что ж. Ой, что ты с собой сделала? Тебе не нравится? А я хотела стать такой же красивой, как она. Ха, сказала. Ты же ее лучше в 100 раз. Правда? Торопитесь, скоро
рассвет. Началась ужасная суета. В спешке все забыли свои желания и стали загадывать, что попало. Ботаник Хемуль лопатку для выкапывания растений. Снус-момрик пишущую машинку. Муми-мама так мечтала похудеть, однако загадала себе килограмм ветчины. На небе осталась всего одна звезда, еще одно последнее желание. Да чего же трудно выбирать? У меня вроде бы все есть. Не тяни волынку. Загадай хотя бы приличный переплет для своих мемуаров. Ой, ну конечно же. Золотая. Золотая. Красотища. Мне пора. Погоди, Сла, не улетай, Сла. Нам, Сла, так жалко, Сла. Ты, Сла, так одинок, Сла. Сам, Сла, так добро, Сла. Это тебе, Сла. Товслы и вивслы. Мглою небо кроет вих. Нет, это уже где-то было. Эх, какую уйму времени мы теряем зазря. Ничуть, нам снятся сны. Вот я сейчас закрою глаза и полечу к волшебнику. Тихо падают снежинки. В долину муми-тролли ступает зима. И так надо, потому что без зимы не бывает весны. А ведь весна – это пора новых приключений и новых таинственных встреч. Мне покой нужен. Ой, пропадаю, пропадаю. Хамство какое! Наших бьют, возле собственной норы избивают. Пустите! Нет, вы уж пустите. Нет, вы. Нет, вы. Нет, вы. Пропадаю,
Маме! Пропадаю! Мне страшно. Нет, мне страшно. Нет, мне. Нет, мне. Нет, мне. Нет, мне. Там в норе кто-то страшный бодается. Ни лисы не боится. Ни совы. Медведя, небось, забоится. Ты чего плачешь? Зверя жалко. Он, наверное, голодный. Пропадаю! Пропадаю! Сейчас накормлю. Нет, я накормлю. Нет, я. Нет, я. Нет, я. Ой, Педедя не любит. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ничем ему не угодишь. Я вам мышку поймала. Нет, я мышку поймала. Нет, я. Нет, я. Ты, нет, я же. Привереда какой нашелся. Ой, я пропадаю. А вы мышок каких-то свете. Фу, мышей. Мышка, видимо, мала для него. Ой, страх какой. Оно может всех нас сожрать. Может? Все, хватит. Беру это дело на себя. Медведь, немедля выясни, кто там сидит. Сейчас выясню. Не вытаскивается. Все на подмогу медведю. Обыкновенный зайчонок. Нет, я не обыкновенный. Необыкновенно вкусный. Необыкновенно аппетитненький. А вот и нет. Я знаю точно, что необыкновенный. А вот почему я такой не помню. Даю справку. Это действительно необыкновенный зайчонок. И называется листопадничек. А все потому, что осенью родился. Да, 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 конечно. Я листоп... Да, я листопадничек. Во. А где же его мама? Кто же его бедного покормит? Ой, а меня любая зайчиха кормить должна. Такой закон природы. Мамы листопадников только вначале их кормят, а потом оставляют. Дел полно. Зима на носу. Необыкновенно. Необыкновенно. И все зайчихи знают. Встретила листопадничка, покорми его. Необыкновенно. Необыкновенно. Ну, теперь убедились? Бедный зайчонок, некормленный. Ага. Зайчихи ему давно что-то не встречаются. Ага. Сова, разыскать малышу зайчиху? Слушаю. А я что, рыжая? Идут! Зайчонка накормить, приютить, усыновить. И правда, он необыкновенный, такой маленький и уже самостоятельный. И смелый, всех нас напугал. Необыкновенный. Необыкновенный, необыкновенный. Я тоже, если хотите знать, необыкновенный. Я тоже необыкновенная. А я умею хохотать басом. А я умею вот что.
Необыкновенные в одну сторону, обыкновенные в другую. Ой, а где же Манюнин гусь? А я вообще не зверь и не птица. Я чучело. Ты необыкновенное чучело. Необыкновенное. Добрая. Симпатичная. Дружелюбная. Поняла, поняла. У нас все необыкновенное. И солнышко, и дочка, и лес. О!